Всем привет, меня зовут Паринов Александр, я действующий франчайзи компании Mira Group. В июле 2020 года я прошел обучение по системе франшизы компании Mira Group, и с того времени у меня подписано 10 договоров на общую сумму более 4,5 миллионов рублей. Сданное у меня количество объектов 4 штуки, сейчас в работе 6 объектов, я их успешно веду и закрываю. Также со мной на YouTube-канале будут сейчас выходить обзоры, где можно будет посмотреть качество моих работ. Я думаю, что заложен хороший фундамент для дальнейшей работы в этой компании, в этой стезе. Я развиваюсь, я двигаюсь, компания предоставляет все абсолютно ресурсы для этого. Только вперед!